Порошок, это уже не первый груз, который мы отправляем за НАТО. Сегодня мы отправляем, в первую очередь, это большую партию продуктов, воды, туалетной бумаги, э средства личной гигиены, зубные порошки, всевозможные пасты. Э -э Много, конечно, вещей. Это берцы, носки, специальная форма, дождевики, разгрузки. Поэтому все, что вот мы собрали, сегодня загружается и будет отправлены первую танковую бригаду и частично, частично 13 батальон. Следующий отправку мы планируем, когда подсоберемся, что закупим, будем отправлять в 41-й батальон. Я благодарен всем людям, которые присоединились к нашей работе. Много за это время приходили всевозможные организации, сотрудничали с нами люди. Хочу сказать огромное спасибо строительной компании, которая передала нам для танкиста специальное бандирование. Я не знаю, это, как я созвонился, я видел, что это очень нужная вещь и я очень благодарна. Сегодня это будет доставлено туда. Также хочу сказать, много сейчас поводов идет разговоров по поводу рекламы, но вот мы с друзьями, с коллегами уверены, что реклама дает положительный эффект. И вот уже после этого женщина Зоя Ивановна принесла 10 тысяч гривен на нужды армии, буквально несколько дней назад. Я думаю, еще не помешает сказать, что во многих волонтерских центрах, в том, числе, в том числе и нашем, есть проблема с доставкой груза. Это такой сложный момент, но мы решаем. Я хочу сказать слова благодарности частному предприятию «Дружба Люкс Автотранс». Они нам помогли решить немного проблему с автотранспортом. Но еще раз огромное спасибо всем патриотам и присоединяйтесь к нам.